Великие правители Востока обладали всем. Им принадлежали жизни миллионов, бескрайние земли и сокровища. Они могли купить все. Но была одна вещь, которую они не могли купить ни за какое золото мира – это бессмертие. И что еще страшнее, они не могли гарантировать себе покой после того, как их земной путь завершится. Каждый царь, каждый фараон, каждый император знал, когда их земной путь завершится, начнется настоящая, безжалостная война за их богатство. Они строили пирамиды, высекали усыпальницы в неприступных скалах, прятали золото в каменных лабиринтах, оставляли проклятия для тех, кто осмелится войти внутрь. Но камни можно разрушить. Стражники продавались за пригоршню серебра. Верные слуги становились предателями. Едва дыхание господина прерывалось. И тогда владыки древности доверили охрану своих сокровищ тем, кого невозможно подкупить. Тем, кто не знает страха. Тем, кто убивает молча. Существа, которых люди боялись тысячелетиями. Змеи. Давайте перенесемся на 3500 лет назад, в выжженную солнцем долину царей в Египте. Фараоны нового царства отказались от гигантских пирамид. Они поняли, такие сооружения лишь привлекают грабителей, поэтому усыпальницы начали скрывать глубоко под землей, среди безжизненных скал тайного каньона. Но страх перед разграблением только усиливался. Даже строители знали путь к сокровищам. Тогда вокруг царских гробниц возник культ богини Мерицегер, любящей тишину, чьим символом была кобра. И это было не просто религиозное суеверие. Архитекторы создавали гробницы так, чтобы внутри сохранялись прохлада, темнота и изоляция от пустынного жара. Узкие шахты и скрытые проходы превращали усыпальницы в идеальное убежище для змей. Со временем страх перед этими местами стал сильнее любой охраны. Люди верили, потревоживший покой фараона неизбежно навлечет на себя гнев богини Кобры. Переместимся дальше на восток, в древние царства Бактрии и Согдианы, стоявшие на пыльных путях Великого Шелкового пути. Здесь золото текло рекой, а правители жили в постоянном страхе предательства. Местные шахи и князья использовали змей. Гюрза и Кобра были частью продуманной системы охраны сокровищниц. В подземных хранилищах создавались глубокие траншеи и змеиные рвы, через которые вели узкие каменные мосты. За ними скрывались сундуки с золотом, драгоценностями, шелком и редкими пряностями. При дворе существовала особая тайная должность «повелитель змей». Только он знал, как содержать подземелья и безопасно проводить хозяина к сокровищам. Для прохода использовали специальные факелы и дым из трав, позволявший временно отгонять рептилий от мостов и проходов. Эти подземелья стали отражением самой власти восточных правителей. Наверху роскошные дворцы и благоухающие сады, а под ними холодные каменные лабиринты, наполненные тишиной и страхом. Даже после гибели империи и падения дворцов, многие сокровищницы еще долгие годы оставались местами, которых боялись все вокруг. Люди верили, что в их подземельях по-прежнему скрывается живая охрана мертвых владык. Перенесемся в древнюю Индию, землю, где мир людей, богов и животных был тесно переплетен. Раджи и махараджи владели богатствами, которые казались бесконечными. Золото, алмазы, изумруды и редчайшие сокровища, крытые глубоко под храмами в подземных хранилищах. Но змеи здесь были не просто охраной, их считали священными стражами богов. Существовал особый ритуал – Нага-Бандхам – змеиный замок. После заполнения тайных подземных залов золотом и драгоценностями внутрь запускали королевских кобр, а вход запечатывали каменной плитой с изображениями змей. Жрецы объявляли, что отныне сокровища принадлежат богам, а кобры становятся их вечными хранителями. Для людей того времени это было не только смертельно опасно, но и священно. В индуизме кобра считалась спутником бога Шивы, а ее убийство – страшным грехом. Поэтому страх перед такими подземельями был сильнее любой армии. Даже захватчики и грабители нередко избегали змеиных сводов.
веря, что вместе с золотом там скрывается проклятие самих богов. А теперь перенесемся на Дальний Восток, во времена Древнего Китая, когда правители Поднебесной обладали абсолютной властью, но жили в постоянном страхе смерти и предательства. Чем сильнее становился император, тем сильнее была его паранойя. Именно здесь появились так называемые «колодцы пяти ядов», глубокие шахты и скрытые ловушки в сокровищницах и гробницах, куда помещали гадюк, щитомордников и скорпионов. Китайские мастера превратили змей в часть настоящей системы биологического террора. Особую известность получил культ Гу. В замкнутых помещениях собирали ядовитых существ, змей, пауков, многоножек и оставляли их без пищи. Выжившие твари считались воплощением смертельной силы, а их потомство использовали для охраны дворцов и усыпальниц. В гробницах создавались скрытые механизмы и ложные плиты. Стоило незваному гостю сделать неверный шаг, и из тайных ниш в узкие коридоры вырывались змеи. В тесных подземных проходах это превращалось в настоящий кошмар. Для китайских владык такое оружие было идеальным. Людей можно было подкупить или запугать. Но змеи не знали ни жалости, ни предательства. Это укрепляло веру народа в то, что императору служат не только армии, но и сами силы подземного мира. Древний мир медленно исчезал в тумане времени. Великие династии исчезали, города Шелкового пути поглощала пустыня, а империи превращались в легенды. Но глубоко под землей все оставалось почти неизменным. Среди сокровищ древних владык продолжалась жизнь. Змеи, сменяя поколение за поколением, оставались безмолвными хранителями. И вот наступил XIX век, эпоха археологических открытий. В древние гробницы пришли европейские исследователи, вооруженные наукой, динамитом и уверенностью, что старые проклятия – лишь суеверия. Но многие экспедиции столкнулись с тем, к чему не были готовы. Когда взрывы вскрывали древние проходы, в подземелье врывался свежий воздух и тепло человеческих тел. Многие истории о проклятиях фараонов имели вполне реальную основу. Это была не магия, а древняя система защиты, пережившая своих создателей на тысячи лет. Представьте ужас человека, который открывает дверь, запечатанную 3000 лет назад, ожидая встретить лишь пыль истории, и сталкивается лицом к лицу с живым наследием древнего мира. Цивилизации исчезли, их армии рассыпались в прах, но их безмолвные стражи продолжали охранять покой мертвых даже спустя тысячелетия. Какая из этих историй впечатлила вас больше всего? Египетские гробницы, змеиные подземелья Востока, тайные своды Индии или ловушки древнего Китая? И как вы думаете, это была гениальная защита сокровищ или страх правителей, превратившийся в настоящую паранойю? Напишите свое мнение в комментариях. Если вам понравилось это путешествие вглубь древнего мира, поддержите фильм лайком, подпишитесь на канал и нажмите на колокольчик. Впереди нас ждут новые тайны исчезнувших цивилизаций, забытые истории и загадки, которые время так и не смогло скрыть. Спасибо, что были с нами в этом путешествии сквозь время. До встречи в новых фильмах.